И будем молиться, просто будем призывать имя Господа, будем благословлять имя Господа на этом месте. Аллилуйя, драгоценный Бог, аллилуйя, Иисус. О, аллилуйя, Царь царей, аллилуйя, Бог богов. Драгоценный Бог, мы возвеличиваем Тебя. Драгоценный Бог, мы смиряемся пред Тобою. Господи Боже, спасибо Тебе, Ты здесь. Господи Боже, спасибо Тебе, Ты здесь. Господи, мы благодарим за Твое присутствие. Ибо Ты обещал, Господи, находиться, где народ Твой Божий, он собирается, где он славит и восхваляет имя Твое. Ты обещал распространять Твое присутствие, Господь. Там, где есть славословие имени Твоему. Господи Боже, призываем Тебя на это место. Призываем Твое имя святое. Призываем Твое имя благое. Призываем Тебя, Царь вечности. Призываем Тебя, Владыка. Призываем Тебя, мир наш. Призываем имя Твое и утверждаем Твое господство посреди нас на это место. Господи Боже, мы утверждаем Твое господство здесь. Мы утверждаем Твое господство здесь. И мы прямо сейчас Твоим именем мы связываем все нечист, всякий нечистый дух. Все, что питается ограничивать нас. Все, что питается увести нас в другое направление. Все, что питается захватить наше помышление. Все, что питается сделать так, чтобы мы не могли сфокусироваться на Слове Твоем Божьем. Прямо сейчас мы разрушаем и мы изгоняем прочь. Мы провозглашаем, что Иисус, Ты Господь здесь. Иисус, Ты Господин на этом месте. Иисус, Ты здесь, Ты Господь. Иисус, Ты здесь, Ты Господь. Иисус, Ты здесь, Ты Господь. Мы благодарим Тебя. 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 О, Иисус, превозносим Тебя. Превозносим Тебя, Иисус. Мы идем против всяких замыслов врага. Мы идем против всяких замыслов врага, пытающий остановить нас, пытающий увлечь нас, пытающий болезнями остановить нас, немощами различными. Мы говорим во Христе Иисусе, мы здоровы. Мы говорим во Христе Иисусе, мы победители. Мы говорим во Христе Иисусе, мы процветающие. Мы говорим во Христе Иисусе, мы богатые. Мы говорим во Христе Иисусе, мы имеем божественное здоровье. Мы говорим во Христе Иисусе, мы больше, чем победители. Во Христе Иисусе мы посажены на небесах. Во Христе мы посажены на небесах. О, Господь, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, Господи, мы благодарим. Киндорабалосотория барагидагадабалосория. Эндория бреситория франдария габалосоя. И мы пленяем всякий нечистый дух. Мы пленяем всякое давление. Мы пленяем все, что пытается остановить движение Божьего Духа на этом месте. Мы пленяем все нечистое, всякие духи контролирующие. Мы пленяем. И мы провозглашаем господство. И мы провозглашаем господство. И мы говорим, мы на высоте. И мы говорим, мы искуплены. Мы оправданы. Мы помилованы. Мы прощены. Мы исцелены. Мы освобождены. Мы искуплены. Мы куплены Богом. Бог искупил нас. Мы принадлежим Богу. Мы не себе принадлежим. Мы не себе принадлежим. Мы принадлежим нашему Богу. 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 Аллилуйя. Мы себя не принадлежим. Мы принадлежим Тебе. Иисус, Ты выкупил нас. Иисус, Ты выкупил нас ценой
нас. Ты умер на кресте. Ты пролил свою кровь ради нас. О, мы искуплены. Наши дети искуплены. Наши семьи искуплены. Мы провозглашаем в духовном мире. Этот город искуплен кровью Иисуса Христа. Люди в этом городе, они искуплены. Мы провозглашаем спасение Твое. Твое спасение. Для мужчин, женщин, для молодежи, для детей, для подростков, для взрослых, для каждого человека. Мы провозглашаем спасение в нашем районе, в Лощине здесь. И рядом с нами, Боже, в Монреале. Мы утверждаем спасение Божье. Мы утверждаем спасение Божье. Мы утверждаем спасение Божье. И мы идем против врага. Мы идем против врага, который останавливает людей. Мы идем против всякого неверия. Мы идем против всякого неверия. Мы идем против этого духа материализма. Мы идем против этого духа материализма. Мы идем против всякого бунта против Бога. Мы идем против всякого бунта против голоса Божьего. Мы идем против всяких кощунствующих духов. Мы идем против этого во имя Иисуса Христа. И мы говорим: Боже, Боже, яви свою силу. Пусть сила Божья проявляется через нас. Пусть сила Божья проявляется через церковь, через каждого из нас. Пусть чудеса и знамения происходят. Пусть исцеление происходит. О, сила Божья, освобождение от бесов, от демонов, от всяких опрессий, освобождение от всякой депрессии во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса. И мы молимся, Господь Бог, если есть непрощение, мы сокрушаем этот дух непрощения. Мы сокрушаем всякое непрощение. Мы сокрушаем всякое непрощение на этом месте. Мы сокрушаем всякое непрощение. Мы разбиваем всякое непрощение на этом месте. О, Господь, слава, слава, слава. О, слава, слава. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе. Слава, слава, слава Тебе, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя! Аллилуйя! О, дорогие, на самом деле мы должны понимать одно, что сила у тебя есть, сила у меня есть. Во Христе Иисусе, во Христе ты имеешь силу, во Христе я имею силу. Во Христе мы с тобой, послушай, Библия говорит, что мы посажены на небесах. Мы посажены, послушай, мы ходим по этой земле, но одновременно мы посажены на небесах. Аминь. Ты посажен, мы посажены. И пусть дьявол не лжет тебя, пусть дьявол не обманывает тебя. Послушай, не дай себя быть уловленным дьяволом. Не дай себя быть пойманным. Не дай себя. Послушайте. Сети разодрались, и мы избавились. Помощь наша от Господа. Если бы не Господь был с нами, если бы не Господь, как бы нам было бы трудно. Если бы не Господь, послушай, если бы не Господь, послушайте, каждая судьба здесь, это чудо. Ты думаешь, что только моя жизнь? О, если бы вы знали, как моя жизнь, вы бы знали. А рядом с тобой тот, кто молчит, у него судьба. Послушай, ты не знаешь, что он прошел. Ты не знаешь, что он пережил в своей жизни. Ты не знаешь, что он прошел, что он пережил. Каждая судьба здесь, это почерк Бога. Это Бог написал, это почерк Бога. Поэтому послушай, пусть дьявол не лжет тебя. Каждая судьба. И Бог отдал самого дорогого, самого ценного, который у него есть. У Бога, кроме Сына, знаете, для нас золото это важно. Библия говорит нам, что на небесах все там, иерусалимское золото, то есть Бог даже не считается за что-то. Самое ценное, это был Сын. Это был Сын. Но Он отдал этого Сына ради тебя. Он отдал этого Сына ради меня. Он отдал собственного Сына ради тебя и ради меня. Послушайте, это говорит о Его любви к тебе.
Это говорит о его принятии. Он готов принять тебя. Он готов любить тебя. Он готов показать тебе, что я люблю тебя. Я твой отец. Возможно, в жизни у тебя не было родного отца. Возможно, отчим, послушай, во Христе те, которые верующие, нету такого, который без отца. Такого нету. В Боге у нас есть отец. Я не знаю, как ты рос. Я не знаю, что ты прошел, послушай. Возможно, ты не пережил отца. Возможно, ты не увидел, эту любовь ты не пережил, я не знаю. Или отец умер, или оставил маму, или я не знаю, как это произошло. Послушай, этот дьявол пытается тебя вернуть туда. Что, видишь, отца не было, ты не пережил отца, все, это ложь. Библия говорит нам, что есть отцовство, есть принятие. Бог принял, Бог стал нашим отцом. Бог стал твоим отцом. Между прочим, это самый лучший отец, который только может быть. Поэтому посмотри на себя. У тебя есть ценность. Ты ценен. Не позволь никому, не позволь ничему, чтобы кто-то просто унизил твою самооценку. Ты личность, и я личность. Никто за тебя не умирал. И я не уверен, что кто-то умрет. Но Бог отдал Сына ради тебя, ради меня. Бог отдал Сына. Поэтому то, что ты проходишь, то, что я прохожу, важно, самое важное в христианстве, это принять усыновление, любовь Отца, понимать, что теперь у меня есть Отец. Теперь у меня есть Отец. Извините, возможно, кто-то отчим и так далее. Он не отчим, он родной из родни, которые могут только быть. Ибо он родил тебя, Бог родил тебя. То есть он твой родненький, он твой. И прими это просто для себя. Прими эту любовь. Бог любит тебя. Ты его сын, ты его дочь. Ты его сын, ты его дочь. Нету больше любви. Нету ничего такого, который Бог мог бы сделать, чтобы доказать. У него больше ничего нет, чтобы доказать, как он любит тебя. Послушайте, важно, чтобы ты поверил в это. Важно, чтобы ты мог поверить, что он любит меня. Знаете, иногда я это слышал, люди, которые это сделали, некоторые семьи, они усыновили ребенка. До этого времени они имели право брать его к себе в гости. До подписания, то есть как бы они брали там на день, там как бы вот. Когда они брали его на день, там что такое, это был их ребенок. Они брали его, он приходил к ним, они проводили время, и потом вечером они отводили его обратно. Потом они усыновили этого ребенка. Ребенок жил у них дома. Они дали фамилию. Послушайте, с их стороны все, что они могли делать, было сделано. Остальное это было просто ему каждый день показывать эту любовь. Главная проблема это было в мышлении ребенка. И этот ребенок в том же доме были другие дети, которые там были, родные дети были. Они кушают. Раз закончили, смотрят, что-то не достает. И ночью под кроватью там то хлеб, то есть этот новый ребенок, который появился, он запасы делал себе. То ночью что берет, кушал, потом раз сбросил, потом спрятал. Потом папа, он понял, он позвал его. Послушай, почему ты берешь? А вдруг завтра вы мне не дадите покушать? А вы точно мне не вернете туда? Если мне хоть вернете туда, я хоть возьму с собой этот хлеб, я хоть возьму с собой эту пищу, и когда туда пойду обратно. Знаете в чем? Потому что
On уже жил в этом доме. Он уже жил там. Условия другие уже были. Не нужно кушать под матрасом или под одеялом. Но мышление, которое он имел до этого, всего этого времени, просто ограничивало. И он не мог насладиться в полноте всеми, которые были дома. Послушай, Бог усыновил тебя, Он усыновил меня. Ты и я, мы находимся у Бога, мы в Его доме, в доме своего Отца. Все Его наше. Все Его наше, все Его твое. И пусть дьявол не лжет тебя, пусть дьявол не лжет меня, что это неправда. Нет, на самом деле это правда. Все Божие это твое. Все Божие это твое. Все Божие это наше. Послушай, нету Божьей любви. Нету ничего большего. Для этого ребенка, который судьба была обречена, он не знал, как дальше. Но Бог показывает ему любовь. Он говорит, я принял тебя, ты теперь мой. Отец берет его, теперь у тебя новая фамилия. У тебя новые одежды, мы тебя купили. Праведность. Бог дал тебе свою праведность. Он простил все грехи. Живи. Больше всем. Не ограничивай себя. Все мое. Как Бог говорит, история о блудном, о блудном сыне, когда старший. Он говорит, что твой сын, он говорит, сын мой, ну все мое, оно же твое. Ну почему так ты думаешь? Дорогие, все Божье это наше. И никто, ничто не должен помешать тебе получить то, что у Бога есть для тебя. Самый большой враг, самое большое препятствие это ты сам, это я сам. Как этот ребенок. Он там жил, но он еще долгое время думал, как только люди собираются, куда-то одеваются, они говорят, мы куда-то собираемся, одеваемся, все собираемся, все отвезут. И он начинает, он прячется, его ищут, его нету. Где? Он в доме где-то спрятался. Ищут, находят его там где-то. Что ты делаешь? А вы меня сейчас отвозите, наверное, обратно. Да мы тебя не отвозим. Мы просто едем вместе куда-то. Потому что мышление. Послушайте, нам нужно поменять все здесь. Для того, чтобы принять то, что у Бога есть для нас. Но у Бога есть для тебя. Не позволь никому, не позволь дьяволу украсть у тебя. Не позволь дьяволу разрушить твою семью, твою жизнь, семью, я не знаю что. Не позволь. Бог есть. Он любит тебя. Бог есть. Он любит тебя. Не позволь никому, послушай. Он твой отец. Он не больше ее отец, чем мой отец. Он не больше ее отец, чем мой отец. И он не больше мой отец, чем твой отец. Он твой отец. Он мой отец. И он, то, что второе нас ограничивает. Первое, это мы сами. Второе, то, что когда мы говорим об отце, у нас первое представление об отце, это того, который мы видели физически. Мы должны понимать одно, того, который мы видели, если нам пришлось его видеть, он, человек из плоти и крови, он несовершенен. И пусть тогда, то несовершенство, которое мы увидели, возможно, в своих, или в своем родном отце, или в чем-то отце мы увидели, не помешает нам увидеть в Бога отцовство. Бог не человек. Бог не человек. Все люди имеют ограничения. Все люди, они имеют несовершенство. Поэтому и твой отец, и мой, и мы сами, будучи отцами, будучи родителями, мы несовершенны.
Бог, Он совершенен. Бог совершенен. Поэтому, первое, сам себя не ограничивай. Второе, то представление об Отце, которое ты имеешь, потому что Он тебя не ограничивает. Я всегда говорю об этом. Когда это была Эва, она была маленькая. Я вначале воспитал так, что я все могу для нее. Это было так. Она маленькая, конечно, я поднимаю, надо что делать. Она знает, что папа все может. Самый сильный. Мы жили на 5-м этаже. И однажды мы спустились, я должен ее отвезти в садик. Я взял ее. И надо же такое быть. И она увидела птичку, которая улетела. Вот птичка была, мы там пошли, и птичка при нас. И где-то села туда. Папа, дай мне это. Тот день пришлось сказать ребенку, что твой папа, который, конечно, все может, но он, конечно, не настолько все может. Он ограничен. Я не смог простую птичку для ребенка взять и дать ребенку. До этого она знала, что папа все может. После этого она поняла, что папа не все может. Наш Бог, Он всемогущий Бог. По-другому почитай, если на русском неправильно, простите. Он всемогущий Бог. Он всемогущий, Он всемогущий Бог. Не ограничивай Его. Аминь. Пусть Бог нас благословит. Жизнь даешь сухим костям, даешь дыхание мне, чтобы петь для Тебя, Бог. Слушаю Тебя, и бездны, и моря, голос Твой так велик. Иисус, Иисус, приводишь смуты в трепет. Иисус, Иисус, и страх молчит. Иисус, Иисус, приводишь смуты в трепет. Иисус, Иисус, вся власть, сила вся, только в имени Твоем. Весь мрак трепещет от Тебя, о Иисус. Иисус, Ты есть свет, Твое имя на века. Никто не победит Тебя, скажи Его имя. Иисус, Иисус, приводишь смуты в трепет. Иисус, Иисус, и страх молчит. Иисус, Иисус, приводишь смуты в трепет. Иисус, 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 приводишь смуты в трепет. Иисус, Иисус, и страх молчит. Иисус, Иисус, приводишь смуты в трепет. Иисус, Иисус, вся власть, сила вся, только в имени Твоем. Весь мрак трепещет от Тебя, о Иисус. Иисус, Ты есть свет, Твое имя на века. Никто не победит Тебя. Вся власть, сила вся, только в имени Твоем. Весь мрак трепещет от Тебя. Иисус, Ты есть свет, Твое имя на века. Весь мрак не победит Тебя. Jesus, Jesus.
darkness tremble. Jesus, Jesus. You silence fear, every fear. Jesus, Jesus. You darkness tremble. Jesus, Jesus. Your name is a light that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. Your name is alive, forever lifted high. Your name cannot be overcome. Your name, your name, your name. Your name is a light that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. Your name is alive, forever lifted high. Your name cannot be overcome. Say his name. Jesus, Jesus. You make the darkness tremble. Jesus, Jesus. You silence fear. Jesus, Jesus. You make the darkness tremble. Jesus, Jesus. Иисус, Иисус. Приводишь смуты в трепет. Иисус, Иисус. И страх молчит. Иисус, Иисус. Приводишь смуты в трепет. Иисус, Иисус. И я буду делиться с вами сегодня Et je vais partager avec vous aujourd'hui такую тему. sur le thème Верность Богу всегда вознаграждается. la fidélité de Dieu récompense toujours. Верность Богу всегда вознаграждается. La fidélité devant le Seigneur récompense toujours. Вообще, я даже мог просто сказать, что верность всегда вознаграждается. Vous pouvez même dire que la fidélité seulement récompense toujours. Потому что это очень такое важное качество. Parce que c'est une qualité très importante. И у меня есть тут одно высказывание одного пастора. J'ai un récit d'un des pasteurs. Он говорит такие слова. Il dit ce genre de mots. Утрата христианам христианской верности – это смертельная опасность для каждой верующей души. Du fait que les chrétiens ont perdu la fidélité chrétienne, c'est un danger mortel pour chaque chrétien. Потому что когда мы говорим о верности, Parce que quand nous parlons de la fidélité, будучи верующими людьми, étant déjà des chrétiens, мы говорим также об одном из плодов Духа. nous parlons également d'un des produits de l'esprit. Аминь. Amen. Плод Духа также есть верность. Les œuvres de l'esprit, c'est également la fidélité. Потому что там плод Духа, то есть них немного, это все плод, то есть это все в одном. Там внутри есть также верность. On parle de l'œuvre de Dieu, on parle de tout ensemble et à l'intérieur, il y a également la fidélité. Поэтому прежде чем пойти дальше, Voilà pourquoi avant d'aller plus loin, я дам определение верности, которое я нашел у Даля. et avant de continuer, je vais donner la définition que j'ai trouvée dans le dictionnaire de Dahl. То есть словарь, толковый словарь Даль. Nous avons un dictionnaire qui donne plus de détails qu'on appelle Dahl. Верность определяется как стойкость и неизменность в чувствах, в отношениях, в исполнении своих обязанностей или долга. La fidélité se définit comme être assidu et inébranlable dans les sentiments, dans les relations, dans la réalisation de ses responsabilités et de ses dettes. Стойкость и неизменность. L'assiduité et l'inébranlabilité. Потому что на самом деле верность – это такое качество, Et en réalité, la fidélité, c'est une qualité которое в наши дни становится редкостью. qui devient rare dans nos temps. Библия много говорит о верности. La Bible parle beaucoup de la В fidélité. книге Второзакония мы читаем, Dans le livre de Deutéronome, nous lisons, это Второзаконие 7:9.
C'est le livre de Deutéronome, le chapitre 7, le verset 9. Napisano taki slova. Il est écrit ces mots. I tak znaj, что Господь твой есть Бог, Бог верный, который хранит завет свой и милость к любящим Его. Sache donc que c'est l'Éternel, ton Dieu, qui est Dieu. C'est ce Dieu fidèle garde son alliance et sa miséricorde jusqu'à la millénième génération envers ceux qui l'aiment. Итак, я хочу просто себе напомнить, что это я просто сейчас закладываю фундамент, потому что сегодня это только первая часть. Я думал, что у нас будет 3 части, скорее всего. J'aimerais juste te rappeler qu'aujourd'hui, ça sera juste la première partie. Je suis en train de mettre le fondement. Nous allons avoir 3 parties dans ce thème. Итак, Бог твой, Он Бог верный. Dieu, ton Dieu, c'est un Dieu qui est fidèle. Возьми это как аксиома, Prends cela comme une action, как постулат. comme un postulat. Бог, Он верный. Dieu est fidèle. Бог верный. Dieu est fidèle. Второе. Deuxièmement, Во 2 Тимофея 2:13. dans le deuxième épître de Timothée, le chapitre 2, le verset 13, Такие слова написано. il est écrit: Если мы неверны, Он пребывает верен, ибо себя отречься не может. si nous sommes infidèles, il demeure fidèle, car il ne peut se renier lui-même. То есть, другими словами, En d'autres mots, мы должны понимать, nous devrons comprendre что в своей сущности que dans sa nature, Бог остается верным. Dieu demeure fidèle. И в наших отношениях с Ним, Dans notre relation avec lui, если мы на нашем уровне человеческом, si à notre niveau comme des humains, мы понимаем, что мы допускаем, хотя мы с Ним в завете, мы понимаем, что мы допускаем определенную неверность, et bien que nous sommes en alliance avec lui, que nous comprenons qu'à un certain moment, il y a l'infidélité qui s'installe, то есть мы допускаем эту неверность, et nous permettons que cette infidélité apparaisse, то мы должны понимать, et nous devrons что comprendre. это мы. Et c'est nous. Но Бог не таков. Mais Dieu n'est pas celui-là. Бог уважает свой завет. Dieu respecte son alliance. Если Он с тобой заключил завет, S'il a signé une alliance avec если toi, мы с тобой в завете с Ним, si toi et moi nous sommes avec то lui en Он alliance, готов il est prêt соблюдать à respecter условия les conditions этого завета. de cette alliance. Бог остается верным, Dieu demeure fidèle, даже когда мы не верны. même quand nous sommes Иногда по infidèles. Его милости Parfois, par sa miséricorde, мы что-то нарушаем в нашем завете с Ним. Но по милости Его, mais par sa по Его miséricorde, верности, par sa fidélité, Он все же делает то, что Ему положено делать. il fait comme il accomplit quand même ce qu'il doit accomplir selon l'alliance. Это не потому, что Он поддерживает тебя, типа, что, видишь, Бог меня понимает. C'est pas parce qu'il te soutient pour dire que voilà, Dieu me comprend. Вот я нарушил, но Бог, Он понимает меня, поэтому нет, Он просто потому, что Он верен. Et parce que je n'ai pas respecté l'alliance et lui me comprend. Non, c'est parce que Dieu est fidèle. И в Его верности. Et dans sa И fidélité, Он увидит, и Он помиловал тебя. il t'a vu, il И a Он appliqué sa miséricorde. поступает, как должен был поступать. Но это не означает, что Он поддерживает то, что я нарушил. Et il a agi avec toi comme il doit agir. Cela ne veut pas dire qu'il te soutient, mais il agit parce qu'il est fidèle. Аминь. Amen. Поэтому даже когда мы не верны, Voilà pourquoi quand nous sommes infidèles, Он остается верным. lui, il demeure Почему? fidèle. Pourquoi? Ну потому что Отец себя не может. Parce qu'il ne peut pas lui-même se renier. Аминь. И Amen. в книге Откровения также написано Dans le livre d'Apocalypse, il est écrit également о нашем Боге. et de notre Dieu. Так говорит свидетель верный и истинный. Voici ce que dit le témoin fidèle et véritable. Аминь. Amen. Бог, Он верный и Он истинный. Dieu est fidèle et il est véritable. Я читал только что Откровение 3:14. J'ai lu le livre d'Apocalypse, le chapitre 3, le verset 14. Так говорит свидетель верный и истинный. Voici ce que dit le témoin fidèle et véritable. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, И и я voilà. взял только 3 места, чтобы более-менее показать нам и Ветский Завет, и Новый Завет, Et j'ai pris 3 passages pour nous montrer dans l'Ancien Testament et le Nouveau Testament что Бог верный. que Dieu est fidèle. Но говоря о верности, Mais parlons de la fidélité. Библия говорит нам, что есть 3 вещи, La Bible déclare qu'il y a 3 choses которые очень важны по отношению к верности или к доверию. qui sont très importantes par rapport à la fidélité et la confiance. И это мы можем проследить, читая Библию, читая различные книги из Библии. Et nous pouvons le voir, le suivre quand nous lisons la Bible et différents livres dans la Bible. Первое. Premièrement, Бог ищет верных людей. Dieu recherche des personnes fidèles.
Amen. Amen. Bog ищет верных людей. Dieu recherche des personnes fidèles. Книга 2 Паралипоменон, Dans 2 Chroniques, 16 стих 9. le chapitre 16, le verset 9, 2 Паралипоменон 16:9 написано. 2 Chroniques 16, 9, il est écrit. Ибо очи Господа обозревают всю землю, чтобы поддерживать тех, чье сердце вполне предано Ему. Car l'Éternel étend ses regards sur toute la terre pour soutenir ceux dont le cœur est tout en entier à lui. Amen. Amen. То есть, вот, очи Господа, они обозревают всю землю. Les yeux de l'Éternel est étendus sur le regard de toute la terre. С какой целью? Pourquoi? Потому что Он хочет поддержать тех, чьи сердца вполне преданы Ему. Pour soutenir ceux dont le cœur est tout en entier à lui. И второе место, Псалом 100, стих 6. Et le deuxième passage, le psaume 101, le verset 6. Псалом 100, стих 6 написано. Le psaume 101, le verset 6. Это Бог говорит. Глаза мои на верных земли, чтобы они пребывали при мне. Кто ходит путем непорочности, тот будет служить мне. Амен. J'aurai les yeux sur les fidèles du pays, pour qu'ils demeurent auprès de moi. Ceux qui marchent dans une voie intègre sera mon serviteur. Итак, глаза мои на верных земли. Mes yeux sont sur les fidèles sur la terre. Я, конечно, понимаю, что тут есть большое откровение. Je comprends qu'ici il y a une grande révélation. Я не буду углубляться туда сильно. Je ne veux pas aller en profondeur là-bas. Бог говорит, глаза мои на верных земли. Dieu dit que mes yeux sont sur les fidèles qui sont sur la terre. Большое откровение в чем? Une grande révélation en quoi? Мы очень рады этому стиху, Nous sommes très contents de ce passage. когда мы хорошо себя ведем и нам нужна помощь. Quand on se comporte très bien, on a besoin de l'aide. Тогда мы хотим, чтобы глаза его были на нас. En ce moment, nous voulons que ses yeux soient sur nous. Мы хотим, чтобы его очи обозревали всю землю, чтобы найти нас. Nous voulons que son regard puisse être au travers de toute la terre pour nous trouver. Но когда мы нарушаем, Mais quand nous allons à l'encontre, хотелось бы, чтобы его глаза не были на нас, чтобы он не видел. et nous voulons que ses yeux ne soient pas sur nous, qu'ils ne nous voient pas. Но он видит все равно. Mais il voit toujours. Глаза Les Господа на верных земли. Du Seigneur sont sur les fidèles qui sont sur la terre. И нам нужно понимать, что его глаза на нас, и когда мы поступаем хорошо, Et nous devons comprendre que ses yeux sont sur nous quand nous agissons correctement. и когда Et quand мы нарушаем. nous allons à l'encontre de ces principes. То есть, другими словами, от него нам никуда не прятаться, нам никуда не деться. D'autres mots, ça veut dire que de lui, nous ne pouvons pas fuir nulle part. Глаза его на верных земле. Ses yeux sont sur les fidèles qui sont sur la terre. Послушайте, это сильное обетование, если мы не будем думать о том, что мы нарушаем. Et vous savez, c'est une grande promesse si nous comprenons et nous savions que nous n'allons pas à l'encontre de ces fidèles. Потому что мы находимся в разных местах, везде мы не знаем, что происходит, что будет через час, через два. Мы хотели бы иметь эту assurance, быть уверенными в том, что сейчас я иду, точно Бог со мной. Et nous nous trouvons parfois dans n'importe quel endroit, nous voulons avoir cette assurance pour comprendre que le Seigneur est toujours avec nous. Недавно наши церкви, они сдали экзамен по гражданству. Il n'y a pas longtemps, à l'église, nos sœurs ont donné l'examen sur la citoyenneté. Да, есть Ouais. такая семья у нас, Il вот, y a они сдали. une Вот. famille pareille. Наш брат Дима и Оксана. C'est le frère Dima et la sœur Вот, Aksana. сдали экзамен. Вот. Но я уверен, что они заходили в зал, они говорят, Господь, я верный, пусть мои глаза на меня, не на них не надо, на меня именно, Господи, на меня, на нас, на нас. Je crois que quand ils sont rentrés dans la salle où ils passaient l'examen, ils ont dit au Seigneur, nous voulons que tes yeux soient sur nous, pas sur eux, mais sur nous pour que nous donnions l'examen. Потому что мы хотим быть уверенными, что точно Бог со мной. Parce que nous voulons être assurés que tu es avec nous. Условие для этого очень просто, La верность. condition pour cela est tout facile, c'est la fidélité. Условие для этого, La верность. condition, Значит, la если ты fidélité. понимаешь, что ты верный, значит, ты можешь быть уверен в том, что его глаза на тебя. Et si tu comprends que tu es fidèle, tu peux être rassuré que ses yeux sont sur toi. И тебе для этого не нужно чувствовать мурашки. Et pour cela, tu n'as pas besoin d'avoir la chair de poule. Бог со мной, чувствую. Le Seigneur avec moi, je sens. Да нет, не Non, зачем. tu n'en as pas besoin. Просто ты знаешь, что он с тобой, и все. Seulement tu sais qu'il est avec toi, c'est tout. Потому что ты знаешь, что
ya verna slujimo. Parce que tu sais que je le sers fidèlement. Amen. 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 I Psalom 32 napisana. Le psaume 31, le verset 24, il est écrit. I kada mu chitam tamu na idioma napisana što Bog hranit vjernih. Et quand nous lisons, nous voyons que le Seigneur protège ceux qui sont fidèles. Bog hranit vjernih. Il garde les fidèles. Poэтому так или иначе Voilà pourquoi de cette façon, bien de notre part, мы с вами люди бескорыстные. vous et nous sommes des gens qui n'ont pas de charisme. Мы служим Богу не из-за користи. Nous ne servons pas le Seigneur parce que nous Просто sommes из-за любви. C'est juste à cause de l'amour Но envers я nous. скажем честно, Mais je vous dis la vérité. если мы будем понимать, что верность настолько сильно благословляет, Si nous devons comprendre comment la fidélité nous bénit abondamment, то ради користи я буду искать, чтобы быть верным. et sans voir à ce qu'il va me donner, je vais tout faire pour rechercher la fidélité. Потому что я знаю, Parce que je sais, он может мне ничего не говорить, il ne peut rien me но dire, я знаю, что я верен ему. mais je sais que je lui suis Он fidèle. может мне ничего не говорить, Il peut ne rien dire. я знаю, что я верен ему. Je sais que je lui suis И я fidèle. могу знать Et je peux и connaître быть уверенным в том, что et être rassuré я буду иметь помощь от него, если потребуется помощь. et que je vais avoir de l'aide de sa part si j'en ai besoin. Поэтому верность всегда хорошо платит. Voilà pourquoi la fidélité paye toujours très bien. Верность всегда хорошо платит. La fidélité paye toujours très bien. Итак, Бог ищет верных людей. Voilà, Dieu recherche des personnes qui sont fidèles. Это первое, то, что мы можем просмотреть в Библии. Le point 1 que nous pouvons regarder dans Второе, Deuxièmement, верных людей трудно найти. il est difficile de trouver des personnes fidèles. К великому сожалению, это так. Désolé, c'est comme ça. В притче 20 и стих 6. Le proverbe 20, le verset 6, Когда мы читаем наш синодальный перевод, et quand nous lisons la version synoïdale, не очень понятно. on ne comprend pas très bien. Если вы возьмете французский перевод, английский перевод или же современный перевод, Si vous prenez la version française, anglaise ou bien la version вы там moderne, увидите написано такие слова. vous allez voir, il est écrit ces mots. Многие могут называть себя верными друзьями, но трудно найти такого, на кого можно положиться. Beaucoup de gens proclament leur bonté, mais un homme fidèle, qui le trouvera? Слышали перевод? Vous avez entendu la version française? Parce que это тоже современный перевод. На самом деле, то есть, написано здесь, многие могут назвать себя верными друзьями, они могут называть себя. Beaucoup de personnes peuvent s'appeler des amis fidèles. Вы помните, в Евангелии Иоанна в первой главе Vous vous rappelez dans l'évangile de Jean, le premier chapitre, написано, что Бог дал нам, il est écrit que le Seigneur nous a donné, или 12-14 из двух, le verset 12 ou bien 13 entre les deux, или 14, написано там, что 14. Бог дал нам способность il dit que Dieu nous a donné la capacité называться de s'appeler и быть детьми Божьими. et être les enfants de Dieu. Другими словами, En d'autres mots, можно себя называться и не быть. tu peux t'appeler mais et ne pas être. Можно себя называться и не являться. Tu peux t'appeler et n'être pas celui-là. Но можно себя называться и являться тем, которым мы себя называем. Tu peux t'appeler et être celui pour lequel tu t'appelles. Бог нам дал способность Dieu nous a donné la не capacité, только pas juste называться, но являться детьми Божьими. de s'appeler, mais être et demeurer les enfants. Есть такие друзья, которые называют себя, Il y a de ces personnes, des amis qui s'appellent, но они таковыми не являются. mais ils ne sont pas ceux pour lesquels ils s'appellent. И здесь написано, трудно найти такого, на кого можно положиться. Et ici, il est écrit, il est difficile de trouver une personne sur laquelle tu peux te reposer. То есть, другими словами, это слово, я его сделаю менее таким духовным, на кого можно рассчитывать. Et je vais faire ce mot moins spirituel, c'est-à-dire que sur qui tu peux faire confiance, tu peux tout mettre ton espoir. Потому что Бог говорит, что ты не можешь уповать ни на кого. Le Seigneur dit que tu ne peux pas, Из людей. tu peux pas faire confiance à des gens. Мы уповаем на Господа. C'est au Seigneur que nous faisons la Но я confiance. могу рассчитывать на своих друзей. Mais je peux permettre de m'attendre à mes amis. Амин. Amen.
upavane tati su dušu, su жизнь na Господа мы уповаем. Et toute notre confiance, toute notre vie, toute notre âme sur Но Seigneur. если ты являешься, и ты называешь себя моим другом, будь добр, стань другом, и я могу на тебя рассчитывать. Точно и обратная связь. Et si tu t'appelles ami, je te demande d'être vraiment ami pour que moi je puisse avoir de l'espoir sur toi et tu fais la même chose. Поэтому верных людей трудно найти в дни, к великому сожалению. Voilà pourquoi, désolé, il est difficile de trouver des personnes fidèles dans nos temps. Многие говорят, Beaucoup disent, они верны Богу, ils sont fidèles à они Dieu. то делают для Бога и так Ils font далее. ceci pour Dieu, Послушайте, etc. Écoutez, Библия говорит даже, la Bible déclare, что если я даже свое тело si moi-même отдам mon на corps, сожжение ради чего-то, при этом любви не имею, je donne mon corps et si je n'ai pas l'amour, значит, иногда можно делать что-то потрясающее ça veut dire que parfois on peut faire quelque chose d'extravagant. для Бога, Pour казалось Dieu. бы, но при этом не быть верным Ему. Mais не Просто pas потому, être что я fidèle. рассчитываю на свой какой-то дивиденд, там что-то такое, который мне удобно. Parce que seulement je m'attends à ce que j'ai des dividendes ou bien des choses que j'en ai besoin. Даже если мы свое тело отдадим на сожжение, при этом Même нет любви, si мы отдали nous- тело, самого большего, мы отдали свои тела. Бог это не считает. Même si nous avons donné notre corps et nous avons tout fait, on n'a pas la fidélité en nous, Dieu ne compte pas cela. Верность нужна. On a besoin de la Итак, fidélité. первый, Бог ищет верных людей. Premièrement, Dieu recherche des personnes fidèles. Второе, Deuxième, верных людей, des personnes fidèles. верных людей Les personnes fidèles трудно найти. sont difficiles à trouver. Третье, Troisièmement, верность – это ключ к благословению и к победе. la fidélité est la clé vers la bénédiction et la victoire. Аминь. Amen. В притчах написано, что верный человек, притча 28:20, верный человек, он богат благословениями. Et le proverbe 28-20, il est écrit, un homme fidèle est comblé de bénédictions. Верный человек, он богат Un homme благословениями. fidèle est comblé de bénédictions. Маленькое откровение. Une petite révélation. Верный человек, он богат. Une personne fidèle est riche. Благословение отличается от богатства. Il y a la différence entre la richesse et la bénédiction. Благословение намного больше, чем богатство, которое La мы думаем. bénédiction est plus grande que la richesse. Ладно, хорошо, пройдем. Ok, on continue. Верный человек богат благословениями. Une personne fidèle est comblée de bénédictions. Аминь. Amen. Итак, Et voilà, смотрите, regardez. когда мы просматриваем Библию, эти три аспекта, они прослеживаются. Et quand nous passons au travers de la Bible, ces trois aspects ressortent. Первый, Premièrement, Бог ищет верных людей. Dieu recherche des personnes fidèles. Второе, Deuxième, трудно верных найти. il est difficile de trouver des personnes И fidèles. третье, Et troisièmement, верность, la fidélité, она вознаграждается, она открывает двери, это ключ к победе. elle ouvre les portes, elle se récompense, c'est la clé vers la victoire. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Потому что в мире, в котором мы живем, Parce que dans le monde là où nous vivons, верность считается очень хорошим качеством. И это правда. la fidélité est une qualité qui a une valeur. И верность во многих сферах. Et la fidélité dans beaucoup de sphères de la vie, И возьмем некоторые из них. nous allons prendre certaines d'entre eux. Возьмем в бизнесе, на работе, то есть в профессиональном плане. Prenons sur le plan professionnel dans les affaires et au travail. Когда работник, он верен своей фирме, Et quand un employé est fidèle à son entreprise, когда он болеет, или же переживает, или же все прилагает для успеха, quand il fait tout, il accomplit tout pour le succès de cette entreprise, то и еще, когда начальство уверено в том, что завтра он секреты не продаст, что он верный, надежный человек, et quand la direction sait que demain cette personne ne va pas trahir, ne va pas vendre les secrets de l'entreprise, то этот начальник, он все будет делать, чтобы сохранить этого работника. et ce directeur va tout faire pour garder cet employé. Аминь. Amen. В наши дни специалистов много, Dans nos temps, il y a beaucoup de spécialistes, в разных сферах. dans différents domaines. Но верных среди них мало. Mais les fidèles parmi eux sont peu.
Ani fi spécialiste. Ils sont tous des spécialistes. Munogi zik na sai valni. Beaucoup d'entre eux sont à leur niveau. Ani umeyut. Ils connaissent, ils savent. Inagda vismuri tika tu avec un spécialiste, un balcho spécialiste. Parfois, tu vois une personne, c'est un grand spécialiste. No passando minha traboto. Mais il chante tout le temps le travail. On harusi on passando minha traboto. Il chante tout le temps le travail. Inaga va pros tom sto on niverne. Parfois, la question, c'est parce qu'il est infidèle. Ya guru narman tu yapusa gabru ele beru kada tibeta kita ludi patsi je vais tagda yapusa gabru. Tu inagda человек он умеет, он знает. Но этому директору легче с ним расстаться, нежели оставлять неверного человека в команде. La personne est un bon spécialiste, il connaît. Mais pour le directeur, il est beaucoup facile de ne pas laisser cette personne infidèle dans son entreprise. Потому что ему нужны верные люди. Parce qu'il a besoin de personnes qui sont fidèles. Это дорого стоит. Дорого стоит именно найти верного человека. Ça coûte cher pour trouver des personnes fidèles. Любой работодатель, N'importe quel employeur, каким бы он ни был умным, богатым, peu importe s'il est intelligent ou bien riche, если у него есть предприятие, et s'il a une entreprise, он все не может сам делать. il ne peut pas tout accomplir lui-même. Он готов платить Il est prêt à тем payer людям, des в personnes которых он будет уверен. dans lesquelles il sera rassuré. Поэтому верность – это хорошее качество. Voilà pourquoi la fidélité est une bonne valeur. Когда мы, допустим, смотрим общество, допустим, армия, Et quand nous voyons la société, par exemple, dans l'armée, то патриотизм именно является такой движущей силой настоящей армии. et le patriotisme, c'est la force qui fait bouger une armée. Потому что бывает иногда армия наемников. Parfois, il arrive que dans l'armée, ce sont des personnes qui ont été recrutées juste pour Сколько наших людей из бывшего Союза служили в легионах, combien de personnes, французские легионы. Из-за деньги, просто им, они эту Францию любят, знаете, ну как. combien de personnes de l'ex-URSS ont travaillé dans l'armée qu'on appelle les gens en France. C'est juste qu'ils veulent, il Просто aime платят и on les paye, его душа дома. son âme est à la maison, Но надо заработать. mais il faut travailler. Как вы думаете, он пойдет, какие подвиги он пойдет? Он там себе прямо рубаху будет снимать, что все я тут за родину умру? Не. Vous pensez quoi? Quand il va aller servir là-bas, quoi, il va tout enlever pour dire que moi ici je vais mourir pour la patrie? Non, Он же non, не non, хочет, non. что и страна получила Глоб 200. Oui, peut-être il veut pas que le pays reçoive son cercueil en retour. Он хочет в конце чек получить свой. Il veut à la fin recevoir son chèque. А патриотизм, иногда человек идет даже на крайней мере, потому что он патриот. Et par rapport au patriotisme, parce que la personne va jusqu'au fond même pour sa vie, parce que c'est un patriote. Он верен своей стране. Il est fidèle à son pays. Он верен родине. Il est fidèle à sa nation. Он патриот. C'est un patriote. Он не наемник. C'est pas quelqu'un qui a été embauché. Амин. Amen. Верность ценится. La везде. fidélité a une valeur, est valorisée. Есть также верность семейным традициям. Il y a aussi la fidélité dans les traditions familiales. Здесь есть много, есть разные семьи. Vous savez, il y a différentes familles. Есть разные традиции в разных семьях по-разному. Il y a différentes traditions dans différentes familles. Допустим, есть семьи, которые Новый год обязательно должны вместе собраться. Il y a des familles, par Братва. exemple, le Nouvel An, tous les membres de la famille doivent se rencontrer. Они должны собраться вместе. Ils doivent se mettre ensemble. Вот, это такая традиция у них, как бы положена уже из поколения в поколение. Они это берут и питаются, это сохранить всегда. Et c'est une tradition dans ce genre de famille, ce qu'ils ont commencé de génération en génération, ils essaient un peu de garder cela. Я знаю одну семью, допустим, в Украине. Je connais une famille en Ukraine, par exemple, У них chez eux, Новый год, кто где мог праздновать, но в следующий день все дети обязательно приходили к родителям. Все. То есть Новый год, кто где праздновал, а в следующий день все собирались к родителям. le Nouvel An, chacun peut fêter là où il veut, mais le jour qui suit le Nouvel An, tout le monde doit venir chez les parents. Это традиция. C'est la tradition. У евреев, допустим, Chez les Juifs, par exemple, благословение родителей. Это важно. la bénédiction des parents est très Это в importante. них в традиции заложено. C'est dans leur tradition que cela se trouve. Благословение у них не просто все, сынок, возьми чек на 1 миллион, хотя это не помешает, конечно. La bénédiction chez eux, c'est pas bon, fiston, prends un chèque de 1 million, bien que ça ne va pas У empêcher. евреев первое благословение это слово, которое папа скажет и мама скажет. Chez les Juifs, la première bénédiction, ce sont les paroles que maman et papa vont И prononcer. согласно Библии, Et par rapport à благословение la bénédiction, это то, что
prawa zgłaszajca w twoją życie. Et c'est ce qui se déclare dans ta vie. Napisana ob Jakowie, Il est écrit par rapport à Jacob. kiedy on przyszedł w Egipt. Et quand il est venu en Égypte, Tam, gdzie faraon, bogaty faraon. là où il y avait un pharaon qui était riche, I Józef, no, после всех этих историй, перипетий, там братья пришли, купили, вернулись и так далее. Потом Józef позвал всех. Joseph, après tous ces péripéties qu'on connaît, que les frères sont venus, ils ont acheté. Après, Joseph a appelé tout le monde. И написано там, что Il est écrit là-bas. фараон устроили какой-то, ну, как, ну, или Иосиф, или фараон, ну, праздник. И написано, что Яков вошел к фараону, и Яков благословил фараона. Et il est écrit que Pharaon, en ce temps, a organisé un festin. Et Jacob est venu, il est parti auprès de Pharaon. Et il a béni le Pharaon. Как вы думаете, что Яков все благословит тем, что он дал больше богатства фараону? Фараон и так был сам, у тех даже хлеба не было. Vous comprenez? У фараона хлеб. Чем он мог благословить? Слово, которое он сказал. Qu'est-ce que vous pensez? Vous pensez que quoi? Jacob l'a béni avec le pain qu'il avait. Lui-même, il n'avait rien. Pharaon avait déjà tout. En quoi il a béni? Il a béni avec la parole qu'il a déclarée. Amen. Amen. Когда Библия говорит тебе благословение или проклятие рядом с тобой, ты можешь выбрать. Это что? Деньги тут рядом и тут что? Это слово, которое Бог дает тебе. Et quand la Bible te dit que la déclaration, la bénédiction et le praclat sont à côté, c'est quoi? C'est l'argent que tu dois choisir ou quoi? Это то слово, которое прежде всего идет. C'est la parole qui est déclarée qui va vers toi. Конечно, мы не против чек на миллион. Bien sûr que nous ne sommes pas contre un chèque pour 1 million. Но прежде всего благословение – это то слово, которое высвобождается. Avant cela, la bénédiction, c'est la parole qui est déclarée, qui est prononcée. Поэтому есть те, которые ценят такими традициями в семьях по-разному. Il y a ceux qui respectent, qui valorisent ces traditions. И также верность в отношениях. Et c'est aussi la fidélité dans les relations. Верность в отношениях. La fidélité dans la relation. Верность супругов друг другу Entre les époux, высоко ценится. c'est vraiment valorisé. Даже во многих произведениях искусства, оно даже как дифирамы поются об этом. Même dans différents arts, on parle toujours de cela. Потому что Бог установил, Parce que le Seigneur a mis, чтобы, как написано в Еврея 13:4, comme il est écrit dans Hébreux 13, 4, брак у всех да будет честен, que le mariage soit honoré de tous и ложе непорочно. et ce lit conjugal exempté de souillure. Брак у всех да будет честен, Que le mariage soit honoré de tous и ложе непорочно. et le lit conjugal exempté de souillure. Значит, Ça veut dire, речь идет о верности друг другу в on семье. parle de la fidélité aux époux dans la famille. Современный перевод этого стиха, La traduction moderne de ce passage, чтобы никто не пошел ни налево, ни направо. que personne ne puisse aller ni à gauche ni à droite. Это мой перевод. C'est ma traduction. Современный перевод. C'est une Простейший traduction перевод. moderne. La traduction la plus simple. Амен. Amen. Верность, она котируется. La fidélité a une cotation. Даже если мы живем в текст, сейчас, допустим, где мы находимся, Même là où nous vivons, là où nous nous trouvons maintenant, где есть, так скажем, сексуальная революция, là où il y a une révolution sexuelle, где есть все дозволенность, et là où tout est permis, знаете, даже в этой стране, vous savez, même dans ce pays, где люди вопрос брака, вопрос семейной узы, вопрос семейных отношений, они не настолько ценят эту верность, là où les gens ne respectent pas toujours la fidélité dans le mariage ou bien dans des relations entre les humains, dans les époux, когда узнают, quand ils как один наш apprennent, брат рассказывал, comme un de nos frères, они avait были на raconté, свадьбе у местных. ils étaient partis dans un mariage dans ceux qui habitent ici. И во время там, ну, тамада тоже, как ведущий, и он там как-то что спросил, там, кто тут, сколько лет уже тут в браке. Кто тут самый, ну, как, кто тут 4 года в браке, ну, там некоторые подняли, там, ну, кто там 6, ну, а кто там, а те подняли руки, а сколько, им или 14, или 15 уже. И все к ним так развернулись, типа, какому-то дикому экземпляру, знаете. Et pendant la célébration du mariage, la personne qui conduisait a posé la question, parmi ceux qui sont ici,
qui sont dans le mariage, ça fait déjà 4 ans, ça fait 3 ans, 6 ans. Les gens soulevaient les mains. Et après, il a demandé qui a 14 ans ou 15 ans. Et quand il a parlé de 15 ans, tout le monde s'est retourné pour voir quel est ce seul exemplaire qui est 15 ans dans le mariage. То есть, хотя они самые, эти вещи, ну, как сказать, ну, бафуй, они пренебрегают, да, они ни во что не ставят, но когда они встречают, в то же самое время встречают те, которые уже так старожильцы, да, по их понятиям, такой жить, что вы что живете вместе, что вы друг другу, что обещали до смерти или что, они понимают, что сейчас все революция, ну, значит, свобода, но они все равно думают, о, надо же такое, вау. Все равно они восхищаются. Bien qu'ils bafouent tout cela, il y a la révolution, mais quand ils voient des gens qui sont longtemps dans le mariage, ils le respectent. Потому что это ценно. Parce qu'il y a une valeur, c'est valorisé. Это ценно. C'est valorisé. И мы не можем потакать того, что в мире происходит, потому что происходит. Мы все должны хранить то, что Бог дает нам. Nous ne pouvons pas agir comment cela se fait dans le monde, mais nous devons garder ce que le Seigneur nous donne. Поэтому Voilà pourquoi брак у всех Le да будет mariage. честен. qu'il soit honoré de tous И ложе непорочно. et le lit conjugal soit То exempté. есть de не souillure. нужно нарушать супружескую верность. On n'a pas besoin d'aller à l'encontre de la Ни со fidélité, стороны мужа, ни со стороны жены. ni du côté du mari, ni du côté de la femme. Направо нельзя, налево нельзя, по центру можно. On ne doit pas aller à gauche ni à droite, on peut aller seulement au centre. А по центру твоя жена или твой муж. Et au centre, c'est ton mari ou bien c'est ta femme. Амин. Amen. Амин. Amen. Амин. Amen. Продолжая говорить о верности в отношениях, мы видим верности в дружбе. Et Возьмем. continuons à parler de la fidélité dans la relation. Nous voyons la fidélité dans la camaraderie ou bien entre les amis. Мы с вами прочитали уже современный перевод. Nous avons lu avec vous la traduction Что moderne. многие могут себя называть друзьями, но верного кто найдет. Настоящего, подлинного. Beaucoup peuvent s'appeler, peuvent se dire qu'ils sont fidèles, mais c'est peu qu'on trouvera qui sont fidèles. Смотрите, Regardez. мне нравится также, ну как сказать, украинский перевод. J'aime aussi la traduction ukrainienne. Ну, как я буду читать, Comment je vais lire? сильно не обращайте внимание. Bon, ne faites pas attention à Только l'accent. поймите, что это украинский язык. Поверьте, что это украинский, поверьте, что это украинский язык. я Comprenez читаю. seulement et croyez seulement c'est l'ukrainien. Написано, правдивый друг любит за всякого часу. В недолі же він робиться братом. L'ami aime en tout temps. Украинцы, donc- не смейтесь, мы вас узнаем сразу. Ok, les Ukrainiens, ne riez pas, on vous reconnaît directement là. Вот по вашим смехам я понял, что я тут, наверное, оскорбил. En vous voyant, Язык, извините, пожалуйста. en voyant que vous êtes en train de rire, je peux comprendre que je n'ai pas bien prononcé les mots ukrainiens là. Знаете, тут если перевести дословно, Ici, s'il faut traduire par rapport à ce qui est écrit, настоящий друг, настоящий друг любит во всякое время. un ami aime en tout temps. Ну, когда трудно, когда сложно, да, ну, да, может быть, да, сложно, трудно, тогда он становится настоящим братом. Братом, на самом деле. Quand on est dans le malheur, dans des difficultés, il se montre comme un frère. Амин. Amen. Потому что брат на самом деле, Parce qu'un frère, en réalité, по идее, не должен оставить своего брата в беде. en réalité, il ne peut pas laisser son frère quand il est dans le malheur. Брат свой прав, брат свой не прав. Que ton frère a raison, que ton frère n'a pas Он raison. твой брат. Il est ton frère. Он твоя сестра. Il est ta soeur. Elle est ta soeur. Сестры, я с вами тоже, извините. Les Это soeurs, je братья, suis aussi братья. avec vous. Les frères, excusez-moi. Поэтому этот перевод говорит нам о том, что да, настоящий друг, он любит во всякое время. Но когда вот приходит какое-то несчастье, как трудности, тогда он становится прямо братом. Voilà pourquoi cette traduction dit qu'un véritable ami aime en tout temps, mais quand il y a le malheur qui arrive, il devient un véritable frère. О дружбе написано такие слова. Par rapport à la camaraderie, il est écrit ce genre de mots. Исход 33, 11 стих, первую часть. Исход 33, 11 стих, первую часть. Exode 33,
Написано, и говорил Господь с Моисеем лицом к лицу, как бы говорил кто с другом своим. Et il est écrit que le Seigneur a parlé avec Moïse de face en face, comme s'il parlait avec son ami. Потому что Бог знал, что Моисей верный. Parce que le Seigneur savait que Moïse était fidèle. Бог знал, что Моисей верный. Dieu savait que Moïse est fidèle. И Бог с ним говорил лицом к лицу. Это Библия говорит об этом. Et le Seigneur parlait avec lui face à face, comme déclare la Bible. То есть, ничего сокрытого нет. Понятно, что никто Бога не видит в Божьей славе. Ça veut dire que Моисей не мог говорить с Богом, когда Бог был во всей своей славе. Невозможно. Кто увидит Бога в своей славе, он умрет. bien sûr que Moïse pouvait parler avec Dieu, mais personne ne peut voir Dieu dans toute sa gloire. Parce que si tu vois Dieu dans toute sa gloire, tu vas mourir. Поэтому я не знаю, это был сам Бог или ангел Божий, но суд. Я просто показываю, что, знаете, вот в этой дружбе была открытость. И открытость была лицом к лицу. Je ne sais pas si c'était Dieu ou bien c'était l'ange de Dieu, mais j'aimerais juste dire que dans cette relation qui était face à face, ça veut dire qu'il parlait de façon claire, ouverte. То есть ничто не стояло между ними, не было препятствия. Ça veut dire qu'il n'y avait rien entre les deux. Il n'y avait pas quelque chose qui pouvait empêcher cette relation. Amen. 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 И мы все, каждый из нас, Et nous tous, chacun d'entre nous, мы хотим иметь верных друзей. nous voulons avoir des amis fidèles. Каждый из нас. Chacun d'entre nous. Нет исключения. Il n'y a pas une exclusion. Потому что мы так созданы. Nous sommes créés de Мы имеем эту потребность Nous avons ce besoin. в других. en d'autres personnes. Сам Бог сказал, что нехорошо человеку быть одному. Lui-même, Dieu a dit c'est pas bon une personne de demeurer seule. Нехорошо человеку быть одному. C'est pas bon pour une personne de demeurer seule. Нехорошо быть человеку одному. C'est pas bon pour une personne de demeurer seule. Нехорошо человеку быть одному. C'est pas bon pour une personne de demeurer seule. Это не только что, потому что в семье муж, жена, нет. Просто человеку как человек. Вот нехорошо быть одному. C'est pas juste dans la famille entre les époux. Une personne seule, c'est pas bon. Когда ты чувствуешь, Et quand tu sens что какая-то ситуация, qu'il y a une situation, или я чувствую, нет разницы, que moi je какая-то sens ситуация, qu'il y a une и situation, в этой ситуации et que dans cette situation, у меня якобы или как бы moi apparemment, вот у меня возникает такое решение c'est comme si il apparaît une résolution en moi, уединиться от всех. de me mettre de côté de tout le monde. То есть вот от всех как бы отстраниться. C'est-à-dire que me mettre à l'écart de tout le monde. Я тебе заявляю, это уже не твое решение, это уже дьявол поймал тебя. Тебе кажется, что это ты решаешь так, это дьявол просто тебя уже отстранил, потому что Бог так создал, что мы нужны друг другу. Je t'apprends, si tu as ce genre de sentiment, c'est pas toi, c'est le diable qui commence à faire ça parce que Dieu t'a créé de telle sorte qu'on a besoin des uns les autres. И не просто друг другу. Мы хотим иметь верных, на кого можно рассчитывать. Pas juste avoir la relation les uns les autres, nous voulons avoir des personnes fidèles sur lesquelles on peut espérer. Amen. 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 И также верность обществу. Et de la même chose, la fidélité dans la société. И в обществе я могу взять, допустим, церкви. Dans la société, je peux parler par exemple de l'église. Мы, допустим, находимся, мы церковь, да, мы часть общества. Nous, église, nous sommes une partie de la société. Мы не вне общества, извините. Nous ne sommes pas à l'extérieur de la société. Мы находимся в обществе. Nous sommes dans la société. И мы являемся церковью. Et nous sommes une église. Сегодня я, когда готовился, Aujourd'hui, quand je me préparais, я буду читать то, что я сейчас скажу. je vais lire ce que je veux dire. Потому что я взял очень много времени, где-то больше полчаса, чтобы написать эти, je sais pas, 8 lignes. J'ai pris beaucoup de temps, à peu près plus de 30 minutes pour écrire ces 8 lignes. Читаю. Je lis. Если говорить, например, о церкви, то очень ценится, когда член церкви верен своей поместной церкви. Si on parle de l'église, il est très valorisé que les membres de l'église soient fidèles à leur église locale. Чтобы члены церкви были верны своей поместной церкви. Et que les membres de l'église soient fidèles à leur église locale. Хотя в наше время Bien qu'en notre temps, свободолюбивые la liberté d'aimer
то есть свободолюбие, la liberté d'aimer, то есть стремление, чрезмерное стремление к свободе, et le désir extra d'aller vers la liberté, к независимости, vers la liberté, настолько утверждается в обществе, de l'indépendance se confirme dans la société. вот это свободолюбие, то, что вот везде об этом говорят, что она даже проползла и в церковь. Et ce qu'on dit qu'on est libre partout dans la société, elle est même s'est infiltrée dans l'église. Но она не просто проползла, чтобы она дальше уходит, она проползла и уже имеет ПМЖ в церкви. Elle n'est pas juste infiltrée dans l'église de façon temporaire, mais elle est maintenant la résidence. Церковь не стала исключением. L'église n'est pas exclue de cela. Она не смогла обойти этого явления. Elle ne pouvait pas passer à côté de ce mouvement. Хотя, что тут удивляться? Pourquoi on doit être étonné? Если Бог через апостола Павла, Si le Seigneur, au travers de l'apôtre Paul, говоря о признаках последних дней, приводит самолюбие в начале. parlant des signes des derniers temps, il parle de l'amour d'être libre. Потому что написано, что его в последние дни любить будет какими? Самолюбие. То есть начинается с самолюбия. Et parce qu'il est écrit que dans les derniers temps, les gens seront comment? Это один из признаков последних дней. C'est un des signes des derniers temps. Самолюбие. D'aimer liberté tellement. Сегодня то место, Aujourd'hui, cet endroit, где, казалось бы, верность должна быть пропитана в каждом уголке, то есть в церкви. Aujourd'hui, à l'église, là où on pense que la fidélité devrait être dans tous les endroits, И откуда она должна протекать в обществе, в семьях, в домах, везде, d'où elle doit partir dans les maisons, dans la société, partout. сегодня оно не соответствует свое назначение. Aujourd'hui, elle n'est pas conforme à son appel. Для самой церкви стало очень трудно найти верных членов церкви. Pour lui-même, l'église est devenu rare de trouver des membres fidèles На которых можно рассчитывать sur lesquels on peut compter. и в каком-то мере положиться. Dans un certain moment, espérer. Трудно так найти. C'est difficile de trouver ce genre de personnes. Стало трудно найти верных членов церкви, Il est devenu difficile de trouver des membres de l'église qui sont fidèles, которым можно доверить служение, ceux qu'on peut confier un ministère, но не отдавать служение. mais pas juste léguer un ministère. Потому что, как пастор, мне Бог тоже доверил служение. Это не мое, это Бог доверил служение. Et comme pasteur, le Seigneur également m'a confié le ministère. Ce n'est pas mon ministère, c'est Dieu qui me l'a confié. И на уровне церкви я также делегирую, даже никому делегировать просто служение. Au niveau de l'église, moi aussi, je délègue. Mais malheureusement, il n'y a personne pour déléguer. Где найти этих душепопечителей, Et où trouver ces gens qui recherchent, которые будут заботиться о других людях, qui vont s'occuper des autres personnes, которые будут молиться о других людях, qui vont prier pour d'autres personnes, которые целенаправленно et qui ont un objectif, будут оказывать qui vont agir, нуждающимся и духовную, и душевную помощь, qui vont aider ceux qui ont un besoin spirituel, которые помогут им в восстановлении, в исцелении. qui vont les aider à se rétablir dans la guérison. Где этих верных людей, которых можно доверить других людей? Où sont ces personnes fidèles qu'on peut confier d'autres personnes? Церковь теперь стала перед этой большой проблемой отсутствия верных. L'église maintenant se trouve devant ce grand problème, le manque de personnes fidèles. И навсегда для себя избрал, возродил жизни из руин. Теперь вовек я в руках твоих, превзойдешь все слова мои. За тобой я пойду все дни, не сверну я с твоих путей. Свободу дал благостью навек, ведь ты Бог моя,
свобода, Тебя возвышаем, возвышаем. Любовь Твоя, Твоя бесконечна. О. Живот Ты навсегда, таких, как Ты, Бог, нет. Ты свободу дал нам всем в любви Своей. Живой Ты навсегда, таких, как Ты, Бог, нет. Ты свободу дал нам всем в любви Своей. Воу. Во тьме будет не сиять ярким светом любовь Твоя, сердце бесилу разорвет. Любовь Твоя, в этом мире исчезнет все, но к нашей встрече дойду, мой Бог. Буду жить, чтобы исполнять Твою волю здесь до конца. Ведь Ты, Бог, моя свобода, Тебя возвышаем, возвышаем. Любовь Твоя бесконечна. О. Живой Ты навсегда, таких, как Ты, Бог, нет. Ты свободу дал нам всем в любви Своей. Живой Ты навсегда, таких, как Ты, Бог, нет. Ты свободу дал нам всем в любви Своей. О. Свой путь мне яви, и пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали.